Георгий Заурьевич, добрый день. Расскажите, какие функции выполняет контрольно-ревизионное управление Минфина? Контрольно-ревизионное управление Министерства финансов Абхазии, далее КРУ, является структурным подразделением Министерства финансов, обеспечивающее осуществление в пределах своей компетенции, возложенных на Министерство финансов, функций государственного финансового контроля. Отчет о проделанной работе КРУ осуществляется и составляется за год. Отчет содержит общие данные, характеризующие деятельность управления в отчетном году в целом, в том числе сводную информацию о количестве проведенных контрольных мероприятий, о количестве объектов проверки, о видах и суммах выявленных нарушений, о количестве направленных предписаний, сведения об устранении нарушений в бюджетной сфере. Таким образом, контрольно-ревизионным управлением Министерства финансов в 2020 году в рамках проведенных контрольных мероприятий было охвачено 27 объектов контроля. Установлено финансовое нарушение в суммарном выражении в общей сумме 434 миллиона 639,3 тысячи рублей. Данные нарушения, классифицируются по видам нарушения, такие как нарушение законодательства налогового и также нарушение законодательства о бухгалтерском учете, нарушение при распоряжении управления государственной собственностью, нецелевое использование бюджетных средств, неэффективное использование бюджетных и внебюджетных средств, а также иные нарушения. Что мы подразумеваем под нарушениями нецелевого характера? Могу привести соответствующий пример. При списании горюче-смазочных материалов проверкой были установлены отсутствие таких первичных документов, которые бы давали характер целевого расходования, скажем, горюче-смазочных материалов. Что касается такого характера нарушения, как неэффективное использование бюджетных и внебюджетных средств, могу привести пример. Бюджетополучатель или распорядитель бюджета при заключении договоров об оказании той или иной услуги после выполнения этих работ данный продукт или оказанная услуга становится невостребованной для объекта контроля. В этом случае контрольный орган это классифицирует как неэффективное использование бюджетных средств. А что подразумевается под нарушениями нефинансового характера? И как было заявлено, таких нарушений большинство. В течение 2020 года неоднократно устанавливались такие нарушения, как проверка учета движения бланков строгой отчетности. В ряде случаев не находили отражения по учету на забалансовых счетах. Следующий пример. Проверка наличия личных дел и соответствия установленным требованиям документам, подтверждающих трудовую деятельность работников, установлено, что в ряде случаев не заключались трудовые договора, а это является основанием возникновения трудовых отношений с работниками, а также не представлялись трудовые книжки работников, документы, подтверждающие трудовую деятельность. Не менее важным мы считаем такое нарушение нефинансового характера, как проверка расчетов с подотчетными лицами. В ряде случаев наличные денежные средства выдавались под отчет при наличии задолженности за подотчетными лицами по ранее выданным авансам и так далее. Таких случаев очень много. Что самое главное, по результатам всех контрольных мероприятий, вне зависимости установленные нарушения финансового или нефинансового характера, Министерством финансов после рассмотрения и подписания соответствующих материалов направляются всем без исключения объектам контроля предписания, которые с требованием и обязательны к исполнению. Во всех предписаниях устанавливаются сроки с требованием устранить установленные нарушения. А в случае, если эти меры они не будут приняты к сведению, дальнейшие действия какие? К счастью, таких примеров у нас немного. Все представители объекта контроля реагируют на все предписания. Другое дело, представляют информацию
возможно, не в полном объеме, на что, значит, контроль данного предписания или его исполнения не снимается до полного погашения и устранения этих задолженностей. По результатам контрольных мероприятий, проведенных Федеральным казначейством Российской Федерации на предмет целевого и эффективного использования выделенных средств финансовой помощи Российской Федерации, значит, Министерством финансов, силами контрольно-ревизионного управления были, значит, изучены эти материалы. В результате направлены, опять-таки, предписания объектам контроля. В данном случае являлись объектом контроля это Министерство обороны Республики Абхазия, Министерство внутренних дел Республики Абхазия, Министерство здравоохранения Республики Абхазия и Управление капитального строительства. В полном объеме представлена информация о проделанной работе по устранению и принятию мер по устранению установленных нарушений. Вслед за этим принято постановление, точнее распоряжение Кабинета министров от 25 декабря 2020 года о мерах по контролю за целевым и эффективным использованием бюджетных средств. По результатам контрольных мероприятий аппарата Государственного комитета Республики Абхазия по делам молодежи и спорту, значит, были применены за допущенные финансовые нарушения бюджетные меры принуждения в виде сокращения лимитов в общей сумме на 5 миллионов 759 тысяч 600 рублей. Значит, данные меры были исполнены в тот же час после подписания соответствующего приказа и уведомления представителя объекта контроля. Кроме того, по результатам контрольного мероприятия Министерство культуры, хотел бы сказать, Министерство культуры имеется в виду не аппарат или не только аппарат Министерства культуры, а ряд его, в том числе подведомственных организаций, значит, за допущенные нарушения финансового и нефинансового характера также были применены бюджетные меры принуждения в виде сокращения лимитов в общей сумме 3 миллиона 143 тысячи рублей. Бюджетные меры принуждения применяются или были применены, кроме того, по отношению к фонду репатриации в виде предупреждения о бюджетном нарушении. Также были применены к Министерству по репатриации по результатам материалов контрольной палаты, направленные в адрес Министерства финансов, тоже в виде предупреждения. За систематическое нарушение порядка ведения бухгалтерского учета и отчетности в Республике Абхазия применено к Министерству иностранных дел бюджетные меры принуждения в виде приостановления операций по счетам. За отсутствие правовых оснований для занятия, приносящей доход, деятельности администрации Гагарского района принято решение отозвать генеральное разрешение на открытие лицевого счета по учету средств от приносящей доход деятельности. Принято решение Министерству сельского хозяйства Республики Абхазия отозвать генеральное разрешение на открытие лицевого счета по учету средств от приносящей доход деятельности, а также направлено требование устранить выявленные нарушения. Мы можем наблюдать особенный объем установленных финансовых нарушений. Если говорить только об этом, мы его классифицируем как иные нарушения. А это в общей сумме 282 миллиона 981 тысяча рублей. В данном случае из них 202 миллиона 29 тысяч рублей установлены нарушения в рамках, значит, контрольного мероприятия, где предметом проверки являлась, значит, проверка факта задолженности государственной компании «Абхазтоп» перед ООО «РН Абхазия», образовавшая за период с мая 2018 года по декабрь 2019 года. Значит, здесь были установлены нарушения нефтепродуктов в виде недостачи, сверх норм, естественно, убыли в количестве 4 миллиона 204 тысячи 837 килограмм на общую сумму 202 миллиона 29 тысяч рублей. Вчера на заседании Кабинета министров председателем правительства нашей целью не должно являться установление нарушений и как-то вот составить отчет ежегодный и об этом как бы сообщить публично.
Мы в первую очередь заинтересованы в устранении нарушений, в определении сроков для того, чтобы объекты контроля, подготовились к устранению нарушений и представили информацию о проделанной работе. Расскажите о планах на 2021 год. Годовым планом работы контрольно-ревизионного управления Министерства финансов на 2021 год предусмотрен комплекс контрольных мероприятий, в рамках которых планируется провести 11 плановых контрольных мероприятий. Хочу добавить от себя, что контрольно-ревизионное управление мотивировано поддержкой руководством Республики Абхазия, в том числе главой государства, председателем правительства, руководством Министерства финансов. И, соответственно, мы будем выполнять все функции и задачи в полном объеме.